Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Откуда этот шум? Не забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Ага, думала, я не замечу вентиль. Думаешь, я слепой? Что за шум? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Что за шум?
погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. А, моя нога! Что за шум? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто открыл дверь? Ага! Думала, я не замечу респиратор на лице! Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Тише.